Всем привет! Сейчас я снимаю клип около университета Драгоманова. Да, это национальный педагогический университет на улице Пирогова. Как раз на напротив выхода из метро университет. Вообще говоря, в Киеве много университетов. Вот Драгоманова, один из них, весьма известный, крупный. Вообще в Киеве два педагогических университета. Драгоманова и Гриценко. Однако, конечно, для киевлян может быть Драгомановый не самый крутой университет, однако здесь поступающие есть со всей Украины. И, конечно же, поступить сюда тоже не так уж просто. Все-таки столичный УЗ. Нужно сдавать те самые зно, те, то самое тестувание по-украински или тесты, которые проходят в конце школы. Однако вот здесь как раз памятник великому педагогу Драгоманову, здесь около университета, как напоминание, что педагоги очень нужны всегда в обществе. Ну всегда ли сели, становятся педагогами даже после университета. Ну, очень сложно сказать, вообще в Украине 80% молодежи хочет покинуть Украину, работать где-то за рубежом. Почему бы и нет? Потому что педагог это великая специальность. Вы любите детей, любите школу, любите преподавать. Вы должны быть творческой натурой. Но за свое творчество вы получите в месяц всего лишь не более 200 долларов около 2000 гривен. Практически то же самое будет получать и пенсионер, как сейчас, например, 1500 гривен, 150-200 долларов на 2014 год. Так что решайте, хотите ли вы быть педагогом. Да вообще, конечно, 80 или даже 90% выпускников не работают педагогами. Но тем не менее, они счастливы, работы всем находятся. Да вообще, if you like other countries, you can speak English, why not? Other countries are waiting for you. Yeah, it's a good way to receive education. Here in Ukraine. Education is pretty good in Ukraine. So you can be taught, you can receive good high quality education. And you can apply your knowledge, your skills all around the world. Where do you like, where do you want, to live? That's up to you. It's your decision. And of course, following to the words of famous pedagogical expert Drahmanov. You can teach your students, you can enjoy life, you can enjoy education, and you can be a high-skilled person somewhere in the world. Why not? Not only in Ukraine, but somewhere in America or in Canada or in Australia. So welcome to SeaWorld, World and welcome to get education in Kiev, in Ukraine, and good luck. And watch my video as well.